Генерал, наша карта дерьмо, я пас. Север вовсе не здесь, а в полярном круге. И экватор шире, чем ваш лампас, потому что фронт, генерал, на юге. На таком расстоянии любой приказ превращается рацией в буги-вуги. Генерал, ералаш перерос в бардак. Бездорожье не даст подвести резервы и сменить белье, простыня, наждак. Это, знаете, действует мне на нервы. Никогда до сих пор, полагаю, так не был загажен алтарь Минервы. Наши пушки уткнулись стволами вниз, ядра размякли. Одни гарнисты трубы свои, извлекая из чехлов, как заядлые анонисты, драют их сутками так, что вдруг те исторгают звук. Офицеры бродят, призыв устав, в грифе и кителях разной масти. Рядовые в кустах на сухих местах предаются друг с другом постыдной страсти. И краснеет, спуская пунцовый стяг, наш сержант-холостяк. Генерал, я сражался всегда, везде, как бы ни были шансы малые и шатки. Я не нуждался в другой звезде, кроме той, что у вас на шапке. И теперь, как в сказке о том гвозде, вбитом в стену, лишенном шляпки. Генерал, к сожалению, жизнь одна, чтобы не искать доказательств вящих. Нам придется испить до дна чашу свою в этих скромных чащах. Жизнь, вероятно, не так длинна, чтобы откладывать худшее в долгий ящик. Генерал, только душам нужны тела. Души ж известны чужды злорадства. И сюда нас, я думаю, завела не стратегия даже, но жажда братства. Лучше в чужие встревать дела, коль в своих нам не разобраться. Генерал, вы знаете, я не трус. Выньте досье, наведите справки. К пуле я безразличен плюс. Я не боюсь ни врага, ни ставки. Пусть мне прилепят бубновый туз между лопаток. Прошу отставки! Я не хочу умирать из-за двух или трех королей, которых я вообще не видал в глаза. Дело не в шорах, но в пыльных шторах. Впрочем, и жить за них тоже мне неохота. Вдвойне! Генерал, мне все надоело. Мне скучен крестовый поход. Мне скучен вид застывших в моем окне гор, перелесков, речных излучин. Плохо, ежели мир вовне изучен тем, кто внутри измучен. Генерал, я не думаю, что ряды ваши покину, я их ослаблю. В этом не будет большой беды. Я не солист, но я чувств ансамблю. Вынув мундштук из своей дуды, жгу свой мундир и ломаю саблю. Генерал, только время оценит вас. Ваши канны, флеши, каре, когорты в академиях будут впадать в экстаз. Ваши баталии и натюрморты будут служить расширению глаз, взглядов на мир и вообще аорты. Генерал, я вам должен сказать, что вы вроде крылатого льва при входе в некий подъезд, ибо вас, увы, не существует вообще в природе. Нет, не то чтобы вы мертвы или же биты. Вас нет в колоде. Генерал, скажу вам еще одно. Генерал, я взял вас для рифмы. К слову, умирал, что было со мною. Но Бог до конца от зерна полову не отделил, и теперь ее употреблять вранье. Генерала у вас нету. И речь моя обращена, как обычно, ныне в ту пустоту, чьи края – края некой обширной глухой пустыни, коей на картах, как вы и я, видеть могли, даже нет в помине. Генерал, воевавший всегда, как лев, я оставляю пятно на флаге. Генерал, даже карточный домик – хлев. Я пишу вам рапорт, припадаю к фляге. Для переживших великий блеф жизнь оставляет клочок бумаги.